Новый жилец мне показался очень нудным. Мол, из больницы только то да сё. Меня Иван зовут, а ты откуда? Пойдем в гараж, колеса занесем. И я подумал, этот не отстанет. Он и без стука будет заходить. Но кто тебе сказал наш адрес, дядя Ваня? Кто накрутил такие бигуди? Охранником работал на прокурорской даче. Я руки не успел помыть, а он уже пришел. К охранникам как к людям. Я отношусь иначе. И про себя подумал, вот осел. Рассказывал про прокурора, что он мужик ничего, но как напьется, тварь. И мне представилась та будка за забором, ворота на колесах и фонарь. Фонарь горит, и ходит дядя Ваня, ловит каждый звук и смотрит в дебри сада. И до утра храпит на кожаном диване, чтобы не видеть тень от листьев винограда.